Слава Украине! Героям слава! Есть что сказать напоследок? Познакомиться. Заходи еще. Пусть он нами гордится. Никому не верю. Никому и никогда. Сказания всегда точны. Тихо, аккуратно. О, вот наш ужин. Запрещает нам говорить с незнакомцами.
Ничего не бойся. Нечего на мое яблочко зариться. Это Бракелон, твой дом. Попробуй нильфгаардского железа. Эссемора Арбайтхвер. В море! Не давайте им передышки! Когда я с ними закончу, даже праха не останется.
научила вести себя хорошо. Терпеть не могу порталы. Прощаю тебя на этот раз. Обещаю, что буду вести себя хорошо. Мы сделаем это снова. Просто приезжай ко мне в имение, как сможешь. Что не остановит? Не каждый грех можно искупить. Хочет, чтобы капитул распался. Ну что, огоньку для разогрева? Да. Oh.
нас лежит ответственность за судьбы мира. Нет! Нет! Абра-швабра, фокус-покус! Да как же там было? Удовольствие. У изменников есть только одна кара. Ее величество знает, что делает. Желает ваше императорское величество. Черные тучи спустились над Тимерией. Все, что я делаю для империи. Иногда цена слишком высока. Да здравствует император! Этот медаль был символ моих чувств к вам, ваше величество. Мы идем на войну! Я одержу победу! Любой ценой! Шансов, разве вы не видите? Я не потерплю сопротивления. Любовь моя, твой отец мертв. Престол теперь наш.
еще не сказала своего последнего слова. Никогда не склоним головы! Меня два раза просить не надо. Хотите войны? Получите ее! Вся наша суть в рыцарских добродетелях. Я всю жизнь работаю с идиотами. За север! За Тимерию! Я твоему прапрадеду в отцы горжусь. Не щелкай на меня клювиком, пташечка. Дисциплина принесет нам победу. Пора белого хлада, не ешь желтого снега. Прямо камень с души свалил. Нет преград.
Да, ты! Где твоя жертва? Я тот, кем должен быть. Мне подбросили. Экстраординарно. Не вопрос. Закрой глаза. Я помогу тебе расслабиться. Больше не дам засадить себя в клетку. Никого не щадить! У нас осталась лишь наша гордость. Проклятые расисты!
порежешь их под корень! Если я и умру, то с мечом в руке! Бросить этих обезьянолюдов в море! У нищих тоже есть ножи. Железа. В лес его и псов за ним спустите.